утро. Ну вот, настало время по крауну рассказать, что и как. Ну, по кузову потом покажу на улице, какие работы предстоят сегодня. Сейчас поменял свечи, помыл под капотку. Ну и хочу вкладыши поменять. Сейчас сниму поддон, посмотрим, как там, что происходит внутри. Хопа, хопа. Рама целая, все это радует. Это все радует. Сейчас маслицо сольем, скинем поддон. Ну и посмотрим, что дальше. Блин, мылся, но все грязное. Неудобно. Мыть, конечно, так. Ну ладно, что, почистим. Карбочистом все это. Ну ладно, приступаем к работе. Работы много. Погнали. Черная масса, грязная. Сказали, меняли 1003 назад. Что-то не видно прям. Грязюка. Грязюкой. Ну, поменяем сегодня масло тоже. Фильтр воздушный, все поменяем. Свечи поменял, уже взял оригинальные. Тойотовские, Lexus, Denso. Ну, вот так вот, в общем. Привет еще раз. Я снова вернулся, пока масса стекает. Расскажу по крауну, что с ним и как вообще. Родной пробег у него 500. Мотор прежний собственник, говорит, не делал вроде. Как бы... Ну, работает он нормально, но появился небольшой стук в блоке. Я сам не моторист, я никогда не вскрывал моторы. Но изучал много видео в ютубе, смотрел, много спрашивал других людей-мотористов, как поменять вкладыши, что может быть проблема в чем. Ну вот, сегодня буду пробовать сам на своей машине, под руководством своего друга. Попробую, сегодня поменяю все это дело, обслужу мотор. Так что такие дела. Ставим лайки и подписываемся, ребята. Вот такой поддончик сейчас отмываем дальше. Демиксидом отмыл прям его, короче, вот так демиксид работает. Вот он был такой внутри, весь черный. Вместе с краской смыли прям. Поддон весь, все, чистенький будет. Сегодня выходной закон. Сегодня только соберем то, что есть, и все. Завтра все докупим, поставим. Все, начинаем сборку. Ну что, шатунные мы поменяли вкладыши. О, видно, да, чистенький. Гаечку одну сейчас завтра на разборке возьму. Сегодня уже закрыто все. Сняли коренные. Сняли коренные. Будем сейчас их менять. Ну да, моторчик грязный внутри, прям в нагаре. Сейчас соберем, помою все это дело. Походу придется раскоксовку делать. Наблюдение такое вот, кто про демиксид интересуется. Поддон был в таком вот в таком вот нагаре. Вот в таком нагаре. Прям в твердом, таком каменном, ничем не очищался. Я налил туда тюбик демиксида. Нагрел поддон. И он вместе с краской прям снялся. То есть специально снял краску с поддона внутри, чтобы потом залить демиксид. При раскоксовке все вот эта краска не полезла в мотор, маслоприемник. Ну вот, сфотою сейчас, в каком состоянии. И после раскоксовки, наверное, сниму поддон и еще раз сфотою. Посмотрим результат. Самому интересно, ни разу не делал. Посоветовали сделать. Посмотрим. Взял новую сошку. 3 пятерки фирма Дубль. Ну и рулевой наконечник тоже разбитый. Сразу поменяю, сейчас раз ковыряюсь там. 2000 запчасти обошлись сейчас. Ну, работа бесплатно, сам делаю. Все, я уже дома. Время поздно. Собрали мотор. Поменял я рулевой наконечник. Это было тяжело. Я ни разу это не делал в жизни. Пришлось снимать полностью весь рычаг. Там зажимать в тиски, все это откручивать, потому что все закисло. Но мы победили его. Сошку я не смог выбить. У меня нет съемника для сошки. Я его бил кувалдой, там, монтировкой. Ну, боюсь повредить шлицы. Уже думал старую сошку отрезать болгаркой. Ну, опасно, можно шлицы повредить, и она не встанет потом новая. И завтра ребятам загоню, соседям там
Механом они поменяют сошку, у них есть съемники, либо у них съемник попрошу, если дадут, поменяю сам. В общем, такие дела. По мотору. По мотору есть вопрос. Но все работает хорошо. Просто замечательно. Но загорелась лампочка массового давления на холостом. Мигает лампочка давления. Не знаю почему. Завтра будем мерить давление механически. И померяем давление, поймем уже, может быть, этот датчик давления масла барахлит, и мы его заменим, и будет все нормально тогда просто. Либо будем разбираться. Ну, стук ушел, мотор вообще работает, шепчет. Когда едешь, даешь, ну, едешь, лампочка не горит, только на холостые падает, сразу загорается. Буду исправлять, что-то думать, и завтра хочу взять демиксид и раскоксовать его, короче. Попробовать. Ну, в любом случае, терять уже нечего. Но лучше, хуже не станет точно. Надеюсь, что станет лучше. Машина просто год до этого стояла, около года на ней не ездили. Конечно, колечки залегли, и все, надо тоже капиталить. На самом деле мотор. Ну, посмотрим, какой будет результат от демиксида. Промоем. Разберем свечи, опять почистим. Посмотрим, снимем поддон, снимем масло. Не, поддон не будем, наверное, снимать, просто сольем масло. Ну, зальем другое масло. Покатаемся немножечко и второй раз промоем. Ну, такой план. Посмотрим, что из этого выйдет. Ладно, я на сегодня отдыхать. Но завтра будем промывать и начну готовить покраски. Покажу по кузову, что буду с ним делать. Так что всем спокойной ночи.